Всем привет! С возвращением на мой канал! Добро пожаловать! С вами ваша Царевна-Лебедь. Дорогие мои, я сейчас хочу сделать расклад, что стучит, гремит, на пороге стоит. Что же стучит, что же гремит? Пусть самые какие-то самые приятные, неожиданные события приходят в вашу жизнь. Самые приятные изменения, приятные встречи, знакомства, полезные люди пусть входят в вашу жизнь. Так, я сейчас ищу вас. Вот есть. Так, дорогие мои, что-то тут у вас говорят, рядом возле вас находятся люди, человек. Это, скорее всего, мужчина, который по отношению к вам ведет себя как враг. Он ваш враг, скажем прямо. Он вам, вашей жизни причиняет какой-то урон. Вот вы из-за него несете потери. И вам говорят, вышла коса и песочные часы. Время уже пришло. Наступило время, пора избавиться от этого человека, от этого врага. Он твой враг. Я думаю, вы понимаете, да, о ком идет речь? Он твой враг, говорят, этот мужчина. Но мне хочется еще больше раскрыть, почему он ваш враг. Что он такого делает по отношению к вам? Да, вот он и вышел. Мужчина, возможно, младше вас или по характеру такой, как несостоявшаяся, незрелая личность, легкомысленный, соблазнитель такой вот. Враг, да, спрашиваю, почему он ваш враг, что он такого делает? Человек двуличный, ведет двойную игру. Стоит вот как на раздорожье, выбор, да, это еще тоже можно говорить карта выбора. И таким образом и вас вгоняет в это состояние, что вы тоже стоите вот как на распутье, да, куда же мне идти, какую дорогу выбрать. Вас он тоже вгоняет в какие-то сомнения, сам сомневается в себе, да, в своем выборе. И вас тоже вгоняет в эту неуверенность, в эти сомнения. Так. Ну хорошо, с этим понятно, да, вы поняли. С этим мужчиной вам говорят, его нужно убирать из своей жизни, пора от него избавиться. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Да, карта возрождения. Возможно, кто-то из вас уже избавился от этого мужчины.
Да, потому что вот здесь вышел этот страшный суд, карта, что этот свой тяжелый период, свой кармический урок, да, какую-то кармическую задачу вы прошли уже, отработали эту свою карму, эти тяжелые испытания вы уже прошли. Испытания связаны с болезнями, с безденежьем, с людьми, которые вас предавали. Вот этот мужчина в частности, да. Как будто бы вот с ним связан этот период тяжелый, когда вы находились вот в каком-то состоянии потерь постоянных, потери денег, потеря здоровья, потеря работы. Когда было страшно, что будет дальше, да? Что же будет дальше со мной, с моей жизнью? Изменял, возможно, вам. Да, человек с двойным дном, двуличный. Вроде бы и показывал себя, как будто бы он такое солнышко весь хороший. Говорил, да, как будто бы вот своими речами, вот, или пытался показать себя, как он к вам хорошо относится. А дела, его поступки говорили об обратном. И вы не понимали, да, где же правда, какой же он на самом деле. Говорит одно, а делает другое. Так вот, этот период вы уже прожили, да, что же стучит, на пороге стоит? Смотрите, вы выходите из этого состояния ограничений постоянных, да, когда нужно, смотрите, ограничения по деньгам, когда нужно постоянно экономить, не доедали, да, вот деньги, эти копейки считали. Ограничения, связанные со здоровьем, когда вы в прямом смысле из-за своих болячек, из-за какой-то тяжелой болезни, по этой карте могут проходить очень тяжелые болезни, кровеносная система, онкология, переломы, травмы. То есть у вас действительно могла быть какая-то по этой карте проходить инвалидизация, то есть вы находились, к примеру, на группе, да, вот, и вы из-за этого не могли полноценно, а кто-то вообще не мог никак работать, да, вот в прямом смысле находились в ограниченном состоянии из-за своей этой болезни, что вы не могли полноценно двигаться, работать, жить полноценно. А может быть, у кого-то этот период был, знаете, вот затяжное такое лечение, как когда приходилось, вот в прямом смысле жили в больнице, да, ограниченная была также вот этими стенами, и вы не могли ничего с этим сделать. Вы выходите из этого. Ваши мечты вот исполняются. То, что вы мечтали, да, когда я уже освобожусь от этих оков, да, от этих обстоятельств. Мечтали, да, вот как будто бы вы лежали и мечтали, вот когда я выйду, выздоровлю, я сделаю и то, и это, пятое, десятое, да, у вас были огромные грандиозные планы, как будто бы это вас воодушевляло, как будто бы это вам придавало сил жить. Если касается вопроса денег, да, тоже вот много мечтали себе, вот появятся у меня деньги, начну зарабатывать, я куплю себе и это, и то, и поеду, не знаю, там отдыхать, поеду на какой-то курорт, какой-то спа-отель поеду и так далее. Смотрите, что стучит на пороге стоит. Долгое время этот период, который у вас был, также здесь это были и проблемы в личной жизни, да, так вот вы выходите также из проблем в личной жизни. У вас тут, возможно, будет даже новое знакомство, или мужчины как-то будут вас больше
оценивать, с вами будут находиться, в вашу жизнь будут входить мужчины, которые будут более уважительно к вам относиться, вот будут преподносить подарки, цветы, комплименты говорить, ухаживать за вами. У кого-то прям это будут, может, действительно приятные встречи, свидания. Да, как будто бы вы тоже долго этот период затяжной у вас был, когда у вас не было ни этих приятных встреч. Элементарно не было, вы давно уже не ходили на свидание, да, приятное, где вот такое вот ухаживание красивое с цветами, поход в ресторан. Такое банальное свидание, но вы давно так уже не проводили время. Так вот, говорят, что кто-то вас пригласит на свидание, приятные здесь встречи. Что еще стучит на пороге, стоит? Стучит, гремит. Отлично. Да, приходит вам это исцеление. Причем исцеление не только физическое, но и душевное. Да, как будто бы вот вместе с этими болезнями телесными ваша душа тоже была изранена, сердце было изранено. Много переживали раньше, да, эмоционировали, накручивали себя, вот занимались самоедством, вот эти вот душевные, моральные какие-то страдания. Так вот, вы сейчас и физически выздоравливаете, и душевно, душа ваша исцеляется, и сердце. У кого-то может быть поездка в теплые страны, потому что здесь вот дороги какие-то открываются, человек, поездки, дорога, возможности. Тоже долго ждали, да, куда же я могу, когда же я смогу куда-то поехать, да, опять же, вот отдохнуть, поехать, здоровье поправить. Вот сейчас у вас эта возможность появится. Какие-то водные процедуры, очистительные, очищающие, омолаживающие процедуры, связаны именно с водой. Да, также и по деньгам. Смотрите, у каждого разные ситуации, да. У кого-то это со здоровьем было связано, да, у кого-то с деньгами. Если это у вас были проблемы действительно с деньгами, также вот показывают, что вы долго ожидали, когда же эти ваши труды будут вознаграждены, да, когда же я получу это долгожданное, свои деньги. Открывается возможность тоже для прихода денег. Да, возможно, так, по этой карте может быть устройство на работу. Вот наконец-то, да, вот тот период уходит, когда вы не могли работать, а сейчас вот вы уже на пути к выздоровлению, уже можете и работать, и, соответственно, денежки уже приходят. Что еще гремит, стучит, на пороге стоит? Смотрите. Так, сейчас что это значит? Ну, здесь я прям могу трактовать, что у кого-то прям действительно будет брак, бракосочетание. Хотя вы, может быть, и боитесь, да, не доверяете больше, но вам говорят, что оставьте свои мысли. Ты, значит, ты прошла этот свой путь, уже этого не повторится. То, что было раньше, то, что ты пережила, этого уже не будет. Это осталось в прошлом. Мы тебя защищаем.
У кого-то это может быть вот что-то с деятельностью, связано с рабочей деятельностью. Или у вас будет какая-то переквалификация, переобучение, смена профессии, смена деятельности. Тут показывают, что вы будете как будто бы проходить какие-то курсы. Я же говорю, переквалификация, придется обращаться, да, обучение. Да, что-то с работой связано, с дальнейшим, с вашим дальнейшим продвижением. Или, может быть, у вас знания какие-то открылись по психологии. У вас какие-то здесь знания, вы человек знающий. Может быть, это ваша старая профессия, или говорят из-за того, что ты пережила этот тяжелый период, да, ты теперь много знаешь, какие-то высшие какие-то знания, к тебе будут люди обращаться за советом, за мудростью, за чтобы, ну, вы помогали людям находить сложные, находить выходы из сложных ситуаций. Но тут у вас, смотрите, очень много будет дел. Это по работе, вот какое-то продвижение. Вам дают силы, смотрите, вот что стучит на пороге стоит. Вот вы выходите из этих ограничений, и на вас тут просто, знаете, вот наваливается, как говорится, ну, в хорошем смысле наваливается. То есть долгое время вы бездействовали, да, или из-за болезни, или из-за каких-то вот душевных состояний. В общем и целом были тяжелые проблемные периоды, да. Вы не могли как-то действовать, не могли ситуацию изменить. Но сейчас дороги открываются, вам дают возможность. Вот действуй, действуй, как ты хотела, да, изменить свою жизнь. Вот то, о чем ты мечтала, ты сейчас можешь это воплотить, действуй. И хотя вам может показаться, что на вас это навалилось, вот как будто бы, да, может быть, отвыкли или с непривычки, ну как-то так. Но вам говорят, что вот ты хотела, да, у тебя сейчас открываются возможности. Ты можешь, не бойся, что ты, да, не справишься. Ты справишься, мы тебе силу даем, чтобы ты все вот эти свои хотелки, все свои желания исполнила. Но по этой карте человек вот трудяга, трудится, что это просто так тебе не придет, да, никто не придет тебя, это не даст, какой-то дядечка, да, тебе это не даст. Или там какое-то наследство тебе на голову не упадет. Нет, ты сама должна будешь потрудиться, но мы тебе даем силы, здоровье, возможность, чтобы все сошлось, как говорится, и ты сама своим трудом, своими силами, своими вот этой энергией, с помощью своей энергии, своих знаний ты исполнила все свои желания и мечты. Ты сама. Не бойся, что тебе будет тяжело. У кого-то сейчас эти уже дороги, какие-то возможности пошли, да, и вам как будто бы страшно. Страшно, что я это сама не подтяну, что я не справлюсь. Но вам говорят, ты справишься. У тебя очень много силы, энергии, выносливости. Пожалуйста, вот действуй. Но ты должна, это на твоих плечах лежит. Не жди ни от кого. Бери свою жизнь в руки, и ты можешь, ты в состоянии исполнить все свои планы на жизнь, да, о чем ты мечтала. Квартиру, дом купить, переехать, да, сменить место жительства. Но тут может быть все, потому что вот человек стоит на берегу и смотрит вдаль, в горизонты, поездка, может быть поездка через море куда-то, через океан.
но это ты сама должна сделать. Ну что ж, прекрасный расклад. Пусть будет так. Пусть у вас появятся эти возможности, эти силы и уверенность в себе. И действительно, мне кажется, это хорошо, когда нам преподносят подарки. Да, это прекрасно, это приятно, когда ты ощущаешь со стороны других людей вот какую-то заботу, да, со стороны мужчин или других людей, родственников, заботу, когда тебе что-то дарят, да, путевку дарят, исполняют твои желания. Но намного лучше ты ощущаешь себя намного уверенней, когда ты это сама сделала, да, тогда у тебя вот появляется вот это вот, что я это сама сделала. Это намного больше ценится и так далее. Пусть будет так все. Благодарю вас за просмотр и до скорых встреч. Пока.